20-й. Пробег 200 тысяч километров. Ошибки по припускам зажигания. Мотор дико стучит. Один цилиндр не работает. Так, прошло минут 20. Насос давление держит. Так, сейчас куда мы полезем? Полезем мы туда, куда лазил сам собственник. Сейчас открутим здесь два болтика, снимем трубку, поставим заглушку и попробуем без клапана. Третий и четвертый ближе всего к трубке Егора. Подозрение есть на это. Так, в процессе вот визуального осмотра здесь вот должен быть была шпилька завернута. Егор болтается. И прилегание было неплотное. Трубка боком стояла. У меня же стали вот такие. Все из-за того, что клапан ЕГР стоит боком. Так, прикрутил, поставил заглушку. Вкрутил сюда болт, какого не хватало. Вот здесь вот такая картина. Вот как оно так? Я не представляю. Ну, представьте. Зазор какой. 5 миллиметров. Сейчас буду как-то трубку выгибать. Поставил опять, не опять, а заглушку, чтобы исключить клапан ЕГР от слова совсем. Трубку пришлось править, так как она кривая, прямо от слова совсем. Сейчас подключил манометр. Проверка компрессии без сканера. Нажимаем на тормоз. Нажимаем кнопочку, держим, нажимаем на газ. Если в кнопку отпустить, просто тормоз и кнопку отпустить, будет 1200 оборотов. А сейчас же мы делаем это, ограничиваем по оборотам, чтобы были не больше 500 оборотов при замере компрессии.
Если будут обороты выше, чем 1200 оборотов в минуту, то замер компрессии будет неправильный. Смотрим. Так. 8, как бы норма. Держишь, Сань? Держу. Угу. Ты еще даже не смотреть, ладно. Держишь? Да. Уже ходит, молчит самое главное, пассажиры. Да. Где она у нас? Красный Кольца не держит. Сейчас первый цилиндр. Компрессию? Не компрессия. На утечке. Герметичность цилиндров. Угу. Так, держишься? Давай, давай. Ну, хуй его, ну, где пойдет как раз. Этот получше. Так, сейчас второй проверяем. Давай. Угу. Здесь тоже кольца. Так, третий цилиндр. Есть и клапана, и кольца. Все. Четвертый цилиндр. Клапана, впускные кольца. Третий цилиндр. Клапана, впускные кольца. Второй только кольца. Воздух дует в картер. И первый тоже кольца дует в картер. Ремонт, либо замена мотора. Ну, скорее всего, будет замена мотора. Так, сразу проверим помпу. И она развалилась. Так, вытащил помпу, ротор. Но он уже затевал. Задевал за корпус. Ну и плюс верхняя часть отвалилась. Ротор под замену. Вот так вот, не дай бог, он вот так вот станет боком. И все. И хана. Вращаться не будет. Что за счет магнитов пластик расширяется, будет ловить клин. И еще верхняя крышка ротора, если тоже боком станет, тоже будет клин.
Можно, конечно, приклеить, но эффекта ноль будет. Как на заводе уже не приклеишь. Будем ставить вот такой вот ротор новый. Ставится он довольно-таки просто. Сейчас протрем там грязь. Ротор. Движка тоже придет с этой Без него, без навесного. Потом. А его все равно же там снимать нахуй, он не влезет. Да, да. И вот такая вот резиночка. Все. Хули собирать, заливать. Все, никуда не денется. Сейчас сняли все на весуху. И вот так вот человек мал дроссельную заслонку. Чем мал, неизвестно. Говорил, все помыл. То ли азелитом, то ли чем сверху брызгал, не моя. Тут аж такой налет на ней. Сейчас снимается мотор. Пришел с демпферным диском. Проверяем. Болтаются, нет пружинки. Все нормально. Пружинки не обжаты. Единственное, при транспортировке датчик давления сломан. Свеча вот в таком вот состоянии. Это контрактный мотор. Свечи еще родные. 3 точки стоят. Пришел без помпы. Ну, продавался без помпы. Так, ну, в принципе. Ну, дроссельная, скорее всего, тоже грязная будет. Тоже ее потом помыть сразу. Будет глушиться сразу EGR и отшиваться программно сразу.